Все зависит от вас. В следующем ролике по-любому засуну на 5 лайков. Фокусы, фокусы. Ну-ка. Вот забавно будет, если кто-то сюда войдет, так как там на батуте много людей. Подумает, какой-то странный чел пришел мне, чтобы на батуте попрыгать, а он в раздевалке какой-то фигней страдает. Все ради вас, подписчики. А что, так даже лучше, да? Оп. Бедный свет. Ой, это у нас сральник. Нормально. Ну, если кто не понял, надо не в унитаз кидать. А вот сюда вот. Вот забавно будет, если сейчас телефон случайно уроню. И не видать вам такого качественного, высококачественного контента. Так, наверное, выходим с туалета, тут ловить нечего больше. Тут, кстати, на удивление не сильно воняет. В принципе, жить можно. Вот так вот, опа. Вот такая вот у нас душевая. В принципе, поместиться можно. Так. Опа, Дианон. Опа. Вот, кстати, на этот телефон я снимаю. Так, я там случайно в кадр не попал. А вот и попал. Ребят, все для вас. Опа. Опа. Ладно, пойду попрыгаю все-таки на батуте. Не зря же сюда пришел, правильно? И заплатил практически 300 гривен. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И если на этом ролике наберется, ну, хотя бы 50